О, Джельсомино, ты превратился в сущ маленького зелененького человечка, живущего в одном из рогов на моей голове, питающегося моей психической энергией, мыслями о тебе. А другой ты живешь в соседнем роге и тоже обратился сущью зеленого цвета. Я все думала, как это у быков и оленей и всяких прочих вырастают рога на голове. А вот теперь на очереди я. Вместо ангельских крыльев выросли рога. Ну что же, время собирать и время разбрасывать. Бывает время для крыльев, дельфинов и бабочек. А бывает и для рогов. Хорошие, крепкие рога вырастила с вашей помощью за последние годы. Но пришла весна 2020, время, как известно, повсеместного обнуления и обновления. Вот и я тоже стукнулась оземь и сбросила свои огромные ветвистые рога, обратилась пятнистым оленем, сбросила рога вместе с жильцами. Вот жильсамина. О, Джельсомино,